Всем приветик и добро пожаловать на мой канал. Сегодня я решил поделиться одним рецептом. Я нашел его на YouTube, на немецком канале. Дело в том, что у меня был творог, творожные запеканки надоедают, и хотелось что-то другое, что-то совсем другое сделать с творогом. И там был очень интересный рецепт. Это как творожный пирог, суфле, что-то такое напоминает. Я раньше его не делал, но с вами хочу проэкспериментировать, попробовать. Немножко этот рецепт я изменил. Ну, все составляющие этого рецепта я напишу под видео, и так как я изменил тоже. Так что приступим. Итак, для теста нам понадобится мука с пекарным порошком, сахар, щепоткой соли, йогурт, 4 яйца, растительное масло и ванилин. Ванилина не было в рецепте, я добавлю ванилин. И вместо йогурта я намешал 60 грамм густой сметаны. У нас Cream Fresh продается. Это и 60 грамм молока. Но вы можете попробовать 120 грамм йогурта. Все это сейчас мы будем взбивать и посмотрим, что у нас получится. Итак, я беру чашку, миксер, так. И в первую очередь я взбиваю жидкие продукты. Начнем 4 яйца. Добавляю йогурт, или в моем случае половину сметаны, половину молока. Добавляю масло. И немножко ванилина. Сразу скажу, что я никогда этот рецепт не делал. Самому интересно, и что-то дома хотелось, что такое печеное, сладкое. Ну что, попробуем. Итак, все это мы взбиваем сейчас. Итак, жидкие продукты у нас взбились. Теперь добавим сахар. Посмотрите, что у нас получается. Теперь я сюда добавлю просеянную муку вместе с пекарским порошком. И все это взбиваем. Итак, масса у нас взбилась, тесто у нас взбилось. Теперь мы тесто переложим в эту форму. Можно взять прямоугольный плод времени. Я взял круглый для торта. Поставил бумагу, и также немножко я сделал спрей пекарным маслом. На всякий случай, чтобы не прилипало. Так. Теперь все это тесто мы переложим в эту форму. Хорошо показать. Сейчас я таким образом. Сейчас руку поменяю, потому что я не левша, левой рукой мне трудно было. Так что я думаю, что вам видно будет, что я делаю таким образом.
еще ложечкой пройду этой, чтобы все у нас хорошо в форму село. Так. Так, теперь это мы положим в стороночку сюда. Итак, пока я все взбиваю, у меня уже духовка включена на 180 градусов, чтобы время не терять. Так что перед тем, как вы начнете все это взбивать, включите духовку, пускай она нагревается до 180 градусов. Так, теперь мы начнем взбивать начинку с творогом. Для этой начинки мне понадобится пачка творога. В рецепте был деревенский сыр, но я заменил творогом. Сахарная пудра и щепотка соли. И одно яйцо. Так, все это перемешать вначале. И тогда мы взбивать будем. Теперь взбиваем. Вот такое у нас получилось, оно еще зернистое. Теперь мы возьмем блендер и сделаем однородную массу, чтобы крем получился. Еще раз повторяю, я никогда этот рецепт не делал, я только увидел его пару дней назад на интернете, на немецком канале, и что-то мне привлекло, что вроде бы легко делается и вроде бы должно быть вкусно получиться. Так что попробуем, что у нас получится. Так, все это у нас получилось в однородную массу. Вот такая однородная масса получилась, такой крем у нас получился. Теперь мы взяли пекарный мешок и туда все это мы переложим. Итак, все мы переложили в пекарный мешочек. Так, сейчас. Вот так у нас получилось. Теперь мы сделаем дырочку и покажу, что мы дальше сделаем. И теперь этот крем мы будем делать линии по нашему тесту. Оформляем как торт. Вот такое у нас получилось художество, шедевр. Итак, этот шедевр художества мы теперь ставим в духовку 180 градусов 40-45 минут. Но так как у всех духовки разные и мощность разная, мы будем приглядывать и смотреть. Итак, с Богом! Итак, посмотрите, какая красота у нас получилась. Так что у меня она выпекалась ровно 60 минут. 180 градусов. Я вам сказал, что, пожалуйста, смотрите по мощности своих духовок и по форме, которую вы берете. Конечно, если вы берете прямоугольную форму, где вы наливаете это тесто на более расплавчатое, конечно, время выпечки будет намного меньше, чем у меня оказалось. Но посмотрим, что у нас получилось. Самое главное результат. Итак, я сейчас вытащу с формы.
Какая прелесть! Посмотрите! Это художество. Теперь я хочу поставить на плот на доску. Теперь я посыплю немножко сахарной пудрой. Итак, посмотрите, какая красота. Какая красота. Теперь конечно, он должен немножко остыть. Но мне не терпится попробовать. И давайте я разрежу и посмотрим, что у нас получилось в разрезе. Итак, посмотрите, насколько пышно получилось. Она еще горячая, но пышная, пышная. Какая красота. Вы знаете, теперь есть время немножко попробовать, что у меня получилось. Сразу же скажу, я никогда это не готовил. Рецепт я нашел на YouTube, на немецком канале. И тот рецепт дал какие-то мне идеи, и я немножко рецепт тот изменил. Но я вам напишу все составляющие так, как я делал. Ломается какой нежный, пышный. Честно скажу, мой эксперимент удался. Я очень рад, что я как дома пытаюсь готовить. У меня поварского образования нету. Но главное, что есть желание экспериментировать. Я знаю, что это у меня получилось. И когда надо, в будущем, если придут гости или просто к чаю захочется, я сделаю опять это же самое. Вкусный, сладкий, пышный, воздушный, мягкий, как вата. Посмотрите. Прелесть. На этой ноте я хотел бы с вами попрощаться. Но в первую очередь хочу поблагодарить, что вы зашли на мой канал. Если вам понравилось, поставьте лайк. Я очень признателен, если вы подпишите на мой канал, вы поддержите меня, потому что это совсем новый канал. И я просто решил открыть этот канал, делиться своими опытами, экспериментами и делиться новыми рецептами. А может, если даже это не новый рецепт для вас, а может, я вам дам идею приготовить сегодня или завтра. На этой ноте попрощаюсь с вами. Берегите себя. Смотрите. Берегите своих друзей, знакомых, свою семью. И мир на небо всем нам. Пока-пока. Thank you.